вы на канале Hello Катя. И сегодня мы будем делать вулканы из цветной пены. Привет. Ну что, начнем делать? Давай. Сначала добавим красителя. Так, я буду открывать и засыпать. Сюда зеленый. Потом коричневый. Катя, ты перемешивай пока. Мешай. Подожди. Это какой цвет? Фиолетовый. Правильно. Purple. Green. Катя говорит на английском цвета, да? Orange. Смотри, какие красивые. Вот этот похож на компот. Да. Да. Это на лимонад похоже. Yellow. Перемешала? Да. Так, хорошо. Еще для этого нам нужна будет сода, ферри и уксус. Ну что, для начала мы добавим соду. Да. Я буду добавлять, а ты будешь перемешивать, хорошо? Хорошо. Перемешивай. Как она бурлит. Да, будет. Так, хорошо. Соду мы добавили. Теперь добавляем ферри, чтобы было больше пены. Теперь будем добавлять ферри. Немного. Очень жидко, надо аккуратно, да, Кать? Да. Перемешивай пока. Сильно не болтай, потому что может Чтобы все не вспениться, вспениться. Да. Чуть-чуть аккуратненько перемешай. Смотри, как интересно. Видишь пенку от красителя? Когда добавляем мыло, она исчезает. Смотри, оп, и исчезла. И в последний стакан. Все, мы добавили мыло. Все, теперь самое интересное. Давай сначала уберем вот это, чтобы нам это не мешало. Так, а теперь будем ловить пену. Готово? Да. Смотри. Смотри. Раз. Два. Подожди, надо поудобнее взять. чтобы не Раз, хватит. два, три. Смотри, какая красивая пена, Катя. Смотри, как классно Сколько получилось. Смотри сюда. Сколько пены. Да. Почти Смотри. все цвета радуги. Смотри, можно порисовать. Смотри, Слава рисует, какие узоры красивые. Смотри. Я взяла пену в руки. Здорово. Можно даже попробовать бабочку нарисовать. Да. Не А знаю, я могу получится. нарисовать косточку. Да. Кошечку. А давай еще попробуем добавить немножко уксуса. Посмотрим, Давай. еще будет пена. Ну что, добавляем? Да. Раз, два, три. О,
Их можно смешать. Смешать. Катя руки прям туда окунула. Ой. Классно. Чтобы не текло. Здорово. Ну что, Кать, давайте смешаем цвета. Давай. Ух ты. То, что осталось, будем смешивать. Не хочу. Ну да, ничего страшного. А если в розовый добавить желтый? Ух ты, смотри, разноцветная получилась, да, Кать? Да. Если вам понравилось мое видео, тогда ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал Hello Катя. Пока-пока!